Покажу вам рецепт любимого чая, который заряжает витаминами и энергией. И повторить его очень просто. Берем половинку яблока и режем ее так, как душе угодно. Я режу на небольшие прямоугольнички. Также добавляем пару долек лимона, мяту и клубнику для аромата. Конечно, кладем пару ложек любимого чая. Артикул моего я укажу в видео. И когда он немного остынет, добавляем полезный ароматный мед. И получаем вкусный, бодрящий, полезный, яркий, красивый чай. Очень советую повторить. Приятного чаепития!